Вы когда-нибудь задумывались, как великие инвесторы способны накапливать богатство и успех, зачастую не говоря ни единого слова? Так вот, Уоррен Баффет – мастер в этом искусстве. В этом видео мы разберем принципы, которые он применяет в своей финансовой жизни, и как вы тоже можете воспользоваться этими уроками. И самое лучшее – вы получите бесплатную финансовую грамотность прямо здесь и сейчас. Не упустите шанс изменить свой взгляд на деньги и процветание. Эти люди имели одну общую черту. Они признавали, что внутри них есть что-то особенное. Они знали, что могут быть чем-то большим, чем они были. Они были готовы посвятить свое время и энергию для собственного развития. То, что вы могли бы сделать с большим количеством навыков, просто поразительно. Но, говоря об этом, вы слышали, что для того, чтобы достичь богатства и процветания, нужно мысленно представлять и утверждать это желание, пока оно не станет мощной силой, способной привлечь еще больше изобилия. Тогда оставьте комментарий прямо сейчас. «Я хочу быть богатым». Да, это просто. Напишите «Я хочу быть богатым» в комментариях. Это действие показывает, что вы действительно стремитесь идти по пути к богатству. Поэтому я хотел бы поделиться несколькими короткими историями, и, возможно, мы сможем извлечь из них уроки. Хотел бы рассказать о двух женщинах, которые продали свои бизнесы компании Berkshire Hathaway, а точнее мне за многие миллионы долларов. Обе начали с $2500, что совпадение с точно такой же суммы. Это было все, что у них было в мире. И одна из них – женщина, которая прибыла в Сиэтл в 1917 году. Она не говорила ни слова по-английски, у нее была бирка на шее с надписью «Форт Додж, Айова». Красный Крест доставил ее в Форт Додж, где она встретилась со своим мужем, который прибыл в страну несколькими годами ранее. И она прожила в Форт Додже 2 года. И, как сама говорила, чувствовала себя идиоткой. Она не могла выучить язык, не могла выучить ни единого слова. Тогда они с мужем решили переехать в Омаху. Они приехали в Омаху в 1919 году, где она нашла небольшую общину русских евреев. Так она начала чувствовать себя более комфортно. И когда ее старшая дочь пошла в школу, она возвращалась домой. Эта дочь по имени Фрэнсис, и учила мать тем словам, которые выучила в школе в тот день. Эта женщина, Роза Блумкин, 20 лет копила деньги, сначала привозя своих братьев, затем мать и отца по $50 за раз. Она продавала одежду с рук, чтобы сделать это. В это время у нее было 4 детей. И в 1937 году, после 20 лет, она накопила $2500. Она поехала в Чикаго и купила на эти деньги все, что смогла, на мебель. Ее мечтой всегда было открыть мебельный магазин. И эта женщина, которая ни одного дня не была в школе, с $2500, но с тем же духом, который у людей в этой комнате, иметь мечту и работать над осуществлением этой мечты, построила бизнес, который продала мне в 1983 году примерно за $60 миллионов, и который принес $1,5 миллиарда в прошлом году. 4-е поколение работает в этом бизнесе. Эта женщина, Роза Блумкин, работала на меня до 103 лет. И потом, я не говорю, что она ушла на пенсию, и она скончалась на следующий год, что является уроком для всех менеджеров Berkshire о том, что преждевременная пенсия, знаете, это ничто. Вы не можете предсказать, что произойдет. Но миссис Б с ее $2500 еще один факт о ней. Она не умела ни читать, ни писать и занялась мебельным бизнесом. Она не принесла ничего особенного в мебель, но привнесла решимость добиться успеха. Она знала, что сможет работать больше, чем кто-либо другой. Она знала, что заботится о своих клиентах. Она работала с очень низкой наценкой, но построила этот невероятный бизнес,
Давайте сделаем ваш день невероятным и поможем вам раскрыть весь свой потенциал. Миллиардер Уоррен Баффет оставил всю аудиторию без слов, решив бесплатно научить всему, что знает. Если вы воплотите в жизнь хотя бы 3% из того, что узнаете здесь, вы уже сможете стать миллионером, даже если сейчас у вас нет денег в кармане. Вам просто нужно будет слушать его внимательно. Так что возьмите блокнот и ручку и запишите все, чему этот миллиардер может вас научить, чтобы стать богатым. Готовы изменить свою жизнь и жизнь своей семьи? Тогда покажите свою приверженность и напишите в комментариях «Я буду богатым». Повторите это «Я буду богатым». Когда я увижу ваш комментарий, я отреагирую сердцем как знак того, что вы на правильном пути. Ваш поиск знаний уже показывает, что вы особенный человек. Я видел еще одну женщину, которая сделала что-то подобное со своими $2500. Я заплатил ей сотни миллионов долларов за ее бизнес. Тогда я решил обратиться непосредственно к источнику и найти этих людей заранее. Знаете, чтобы вам не пришлось искать меня за сотнями миллионов долларов. Я хотел бы присоединиться к вам гораздо раньше. Поэтому я последовал за этой группой, и сегодня я хотел бы рассказать о другом малом предпринимателе. Я пришел купить его бизнес, и он мне отказал, что было очень мудро. Но этот был человек, который родился примерно на 8 лет раньше меня. Он родился в 1922 году. Назовем его Джек. Он жил на Среднем Западе. Был хорошим спортсменом, не очень любил школу. Скажу вам кое-что в начале этой истории. Возможно, вы догадаетесь, кто был этот парень. Компания, которую он построил, нанимает больше выпускников университетов каждый год, чем любая другая компания в Соединенных Штатах. И этот парень, которому это было суждено, но он не знал этого. Джек пошел в колледж на 1 год, а потом бросил его. Ему действительно не была интересна школа. И год, когда он бросил, был 1941. Когда Соединенные Штаты были атакованы, он пошел в пункт призыва военно-воздушных сил армии, записался добровольцем, но был отклонен из-за его аллергического ринита. Тогда он пошел в ВМС, снова вызвался добровольцем и был принят. Его отправили на авианосец. Он пилотировал небольшие самолеты во время Второй мировой войны, получив 2 военно-морские медали, крест за выдающиеся летные заслуги. Затем он вернулся на Средний Запад. Теперь у нас был молодой человек, которому, вероятно, было 23 или 24 года на тот момент. Интересно то, что, вернувшись на Средний Запад, он на самом деле менял работу в течение некоторого времени, или даже не такого короткого. Наконец, он стал продавцом подержанных автомобилей в дилерском центре «Кадиллак» в Сент-Луисе, штат Миссури. В 35 лет, поднявшись по карьерной лестнице продаж, он спросил своего начальника: «Могу ли я заняться бизнесом по лизингу автомобилей вместе с вами?» Начальник ответил: «Что ж, если ты сократишь свою зарплату наполовину и найдешь...» Это были $25 000, которые он взял взаймы. «Мы можем стать партнерами в компании по лизингу автомобилей». Так мой друг Джек начал в 35 лет заниматься лизингом автомобилей, и у него было 7 автомобилей. Дело шло медленно. На самом деле, одна из вещей, которую он делал, когда звонил телефон, он давал ему прозвонить 3 или 4 раза, чтобы люди думали, что он очень занят, принимая другие звонки. И, конечно, это был единственный звонок, который он получал за весь день. Так что его первое предприятие было разумным, но не продвигалось далеко. И в этом есть урок для всех нас. В 40 лет он решил, имея 17 транспортных средств, 17 автомобилей, войти в конкуренцию на рынке проката автомобилей. Теперь он столкнулся с такими компаниями, как Hertz, Avis, National и другими фирмами, у которых были сотни тысяч автомобилей, в то время как у него было 17. И его автомобили ничем не отличались от их.
Я имею в виду, что он покупал их у General Motors, Ford или Chrysler и не мог получить точки на аэропортах. Эти компании уже их заняли. Но он был полон решимости предложить клиенту, возможно, не другой автомобиль, но более дружелюбное обслуживание, чем они когда-либо видели. Поэтому он основал компанию и назвал ее в честь авианосца, с которого он летал на Тихом океане. Это был авианосец Enterprise. Он скончался около года назад, год или полтора. Но когда он умер, его компания по аренде автомобилей, которая начиналась с тех 17 автомобилей, стоила больше, чем Hertz, Avis и все другие компании по аренде вместе взятые. Имя этого человека было Джек Тейлор, и его сын Энди Тейлор, который, мой хороший друг, сейчас управляет компанией. В бизнесе также работает его внук. Вероятно, будет и четвертое поколение. Этот человек в Соединенных Штатах не изобрел искусственный интеллект, знаете. Он не сделал ничего, что, как и миссис Б, продающая мебель, никто из нас не смог бы сделать в этих бизнесах. Но он жил по основному принципу – радовать своих клиентов и работать с людьми, выстраивая с ними отношения, чтобы, в свою очередь, они хотели порадовать клиентов. Он не мог заботиться обо всех возможностях аренды автомобилей. Но он научился проецировать свой образ, свое отношение к ближнему и свое желание завязать дружбу с каждым клиентом. Ему удалось превратить самые обычные автомобили в невероятный бизнес практически из ничего. И это иллюстрирует несколько моментов. Один из них – вы не обязательно добиваетесь успеха с первой попытки. Я имею в виду, что бизнес по лизингу автомобилей, по сути, конкурировал с затратами на финансирование транспортных средств. И очень трудно обрадовать клиента, когда вы просто передаете ему автомобиль и говорите отправлять чек каждый месяц в течение 5 лет, и вы будете снова здесь в тот момент. Так что его таланты были, по сути, растрачены в этом бизнесе. Но в 40 лет, с накопленным опытом, он нашел золотой ключ. Он взял самый обычный бизнес и превратил его в абсолютно исключительную операцию, так же, как и миссис Б, Роза Блумкин, сделала с мебелью. Он не беспокоился о том, ужесточит или ослабит Федеральный резерв. Он не беспокоился, поднимется или упадет фондовый рынок вчера. Он не беспокоился о вещах, которые не мог изменить, но он беспокоился. Он фокусировался на единственном, что мог изменить, это на клиентском опыте. Я видел ту, которая ускользнула, Enterprise. Я поехал во Флориду, чтобы попытаться убедить его продать компанию Беркширу, и он был достаточно умным, чтобы этого не сделать. Вероятно, стоимость компании увеличилась в 4 раза с тех пор, как я совершил тот визит. Но он был достаточно умным, чтобы понять, что найдет этот бизнес. Генри Форд, как вы, должно быть, знаете, дважды потерпел неудачу, прежде чем основал Ford Motor Company в 1903 году. Я имею в виду, что проверка заключается не в том, чтобы у вас была лучшая бизнес-идея в мире с первой попытки. Проверка заключается в том, продолжаете ли вы учиться, продвигаясь вперед, каковы ваши сильные стороны и что вы можете сделать для своих клиентов, что можете принести особенного на праздник. И чтобы сделать это, вам нужно образование, которое, я знаю, вы получили благодаря 10 тысячам малых бизнесов. Но вам также нужно искреннее желание изо дня в день радовать клиентов. Я никогда не видел бизнес, и я видел много бизнесов, но никогда не видел, чтобы бизнес радовал клиента и не добивался успеха. Я имею в виду, что вам нужно, чтобы клиент на следующий день, думая: «Я хочу арендовать автомобиль или купить мебель», что приходит ему на ум? Знаете, это то место, где у него был отличный опыт. Я не знаю, сколько я заплатил за этот галстук, если честно. Возможно, кто-то подарил мне его, но в целях этой речи скажу, что я действительно не имею понятия. Но вот что я помню, как ко мне относились, когда я его покупал.
Хочу сказать, что цену вы быстро забываете, но никогда не забудете, была ли покупка хорошим опытом или плохим. И вам будет трудно найти кого-то, кто получил чудесный, приятный опыт при покупке чего-либо, и кто не захочет вернуться снова. И точно так же, если воспоминание связано с грубостью, равнодушием, чем угодно, эти люди никогда не вернутся. И как владелец малого бизнеса, и по мере того, как вы будете расти, вам нужно уметь не просто передавать этот интерес к благополучию людей и радовать их самим, но и делать это через других людей. И вы не сможете сделать это с помощью тех, кто не чувствует, что с ними обращаются справедливо, что их мнение должным образом учитывается. Так что вам действительно нужно научиться умножать свои усилия через других. И я советую молодым людям, которые приезжают в Омаху, у нас есть много групп. Секрет в том, что, конечно же, в отношении вашей личной жизни самое важное решение, которое вы примете, это выбор спутника жизни, который, вероятно, будет у большинства из вас. И очень важно окружать себя людьми, которые лучше вас. Вы пойдете по пути тех людей, с которыми общаетесь. Поэтому, если вы постоянно... Мне в этом плане очень повезло. Хочу сказать, у меня просто были учителя, друзья и спутник жизни, которые действительно были лучше меня. И у меня было достаточно здравого смысла, чтобы учиться у этих людей тому, что жизнь становится лучше, если ты ведешь себя лучше. Это заняло время. Так что я советую вам искать, будь то партнер по бизнесу, спутник жизни или кто угодно, людей, которые будут для вас примером, а не тех, кого, по вашему мнению, нужно исправлять. И такие простые правила, как радовать клиентов, работать через других людей, общаться с теми, кто поведет вас по лучшему пути, чем вы пошли бы сами. Эти правила приведут вас так далеко в жизни, что в это трудно поверить. Хочу сказать, что они привели Розу Блумкин, которая не умела говорить ни слова по-английски, не умела ни читать, ни писать, к бизнесу, который сейчас стоит $1,5 миллиарда. И, кстати, никаких дополнительных денег не вкладывалось с тех пор, как были вложены те $2500. Это был весь капитал, инвестированный в Nebraska Furniture Mart. И я думаю, что если вы посмотрите на Enterprise, я не знаю их бухгалтерские книги, конечно, но мое предположение таково, что очень мало собственного капитала было добавлено в Enterprise на протяжении многих лет. Бизнес развивался самостоятельно. Так что я хочу сказать вам, что очень вами восхищаюсь. Когда я встретил группу доктора Мелло 22 сентября 8 лет назад, я был впечатлен. И я восхищаюсь людьми, которые делают то, что сделали вы. Вы упорно трудились на своей работе и в то же время взяли на себя дополнительный вызов, действительно тяжелую работу, чтобы улучшить свои навыки. 99% оканчивают обучение. Хочу сказать, это впечатляющая статистика, и я смотрю на 2200 человек здесь, которыми я восхищаюсь. Я болею за вас и могу сказать, лучшее еще впереди. Спасибо. Если вы досмотрели это видео до этого момента, напишите в комментариях «Я досмотрел до конца». Напишите это «Я досмотрел до конца». Когда я увижу ваш комментарий, я буду знать, что вы посмотрели видео до конца, и это покажет, что вы человек настойчивый и терпеливый. Вы ближе к успеху, чем те, кто остановился на середине видео. Теперь, я предполагаю, вы хотите еще больше расширить свои знания, верно? На вашем экране появится видео, в котором я расскажу, как выйти из бедности и достичь богатства за 6 месяцев. Нажмите и смотрите прямо сейчас.